Нефтебазы Кремля пылают и имя этим санкциям СБУ. Путин унижается во Вьетнаме и Корее и имя этим поползновением безнадега. Украинское небо закрывается от ракет террористов и имя этому решительность Соединенных Штатов. Главные новости дня обсудим здесь и сейчас. И мое имя Ирина Узлова. Это наша программа «20 минут». Санкции от СБУ зажигают российские ночи и подрывают российскую мощь, а вместе с ней и денежку. Дроны СБУ успешно разнесли нефтебазы в Тамбовской области и в республике Адыгея Российской Федерации сообщают наши источники. Новые дроновые санкции от Службы безопасности Украины. Этой ночью Бавовна пылала на нефтебазах Тамбовской области и в Республике Адыгея. В эту ночь сотрудники службы поразили состав горюче-смазочных материалов АО Тамбов нефтепродукт и нефтебазы немская ООО Лукойл Юг нефтепродукт. На этих объектах перерабатывали и хранили сырье и готовую продукцию, которая впоследствии шла на нужды российской армии. После серии успешных попаданий дронов СБУ на обоих объектах полыхали пожары. Так мы продолжаем точечно и прицельно бить по военному, экономическому и репутационному потенциалу российского диктатора. И то, что некогда было его мощью, становится немощью. Дроны СБУ продолжают сокращать экономический и военный потенциал России для ведения войны против Украины. Удары СБУ по предприятиям, работающим на ВПК России, уменьшают ресурсы, благодаря которым враг может вести войну и заставляют страну агрессора тратиться на восстановление инфраструктуры. Это дополнительная нагрузка на российский бюджет, уже обремененный санкциями и другими экономическими вызовами. Служба и дальше будет работать в этом направлении. В жаркую ночь на 20 июня украинские беспилотники посетили нефтебазу в поселке НМ в Адыгее, в результате чего начался пожар, сообщил губернатор региона Мурат Кумпилов. В 6 утра пожарно-спасательными подразделениями возгорание якобы было полностью ликвидировано. Площадь пожара составила около 400 квадратных метров. Пострадавших и угрозы для жителей нет, сообщил Кумпилов. Еще одна нефтебаза оказалась под ударом в Тамповской области. Сегодня ранним утром произошел хлопок и возгорание резервуара на территории Платоновской нефтебазы. К ликвидации последствий привлечены силы территориальной подсистемы РСЧС, в том числе пожарно-спасательные подразделения ТМЧС России, сообщил губернатор региона Максим Егоров. Также, по его словам, в Первомайском муниципальном округе области были обнаружены остатки еще одного дрона, который разорвался, вот так формулируют, в воздухе. Согласно данным Минпресечения РФ, всего за ночь было как будто бы перехвачено и вроде бы уничтожено 15 беспилотников, 6 над Адыгей, по 3 над Брянском областью и Краснодарским краем. И по одному над Ростовской, Белгородской и Орловской областями. При этом в городе Славянск-на-Кубани в Краснодарском крае дрон упал на частный дом и полностью его разрушил, сообщил оперштаб региона. По данным главы региона Вениамина Кондратьева, погибла женщина. О том, что дроны пресекали непосредственно нефтебазами регионов, их начальники решили традиционно умолчать. Хоть тушкой, хоть чучелом, хоть водицей, хоть слезами, а все никак не выходит. В Ростовской области третий день к ряду не могут потушить пожар на нефтебазе завода Азовпродукт, который атаковали также украинские беспилотники, сообщает местное издание 161.ru. По его данным, за последние трое суток в тушении пожара приняли участие уже две сотни сотрудников МЧС и департамента по предупреждению и ликвидации ЧС. Пожар на нефтебазе вспыхнул рано утром 18 еще июня после атаки украинских беспилотников. Перед возгоранием местные жители слышали не менее пяти взрывов. К утру следующего дня сотрудники МЧС локализовали пожар, охвативший резервуары с нефтепродуктами на площади 3,2 тысячи квадратных метров. Но уже к вечеру его площадь увеличилась до более чем 6 тысяч квадратных метров. Тогда же произошла еще и разгерметизация Второго резервуара. С начала 2024 года Украина сконцентрировалась на ударах беспилотниками по топливно-энергетическому комплексу России. За пять с половиной месяцев атакам подверглись более 40 нефтебаз и нефтеперерабатывающих заводов. В центральной России удары пришли почти по всем крупнейшим НПЗ. После этого российские власти решили засекретить оперативную статистику по выпуску топлива. Согласно последним недельным данным Росстата, опубликованным еще 23 мая, производство бензина в России рухнуло до минимума с октября. С 13 по 19 мая российские НПЗ выпустили 740 тысяч тонн бензина. Это на 2,5% меньше, чем недели ранее, на 5% меньше, чем в начале мая и на 20% меньше уровней конца декабря. А выпуск дизельного топлива просел на 7,1% за неделю до полутора миллиона тонн. По сравнению с концом прошлого года НПЗ сократили производство на 11% или почти на 200 тысяч тонн в неделю. Вот так от линии Киева, который взять хотели за три дня, до самой русской глубинки перешла война, которую развязал против нас Путин. Теперь это новая, уже, впрочем, обыденная реальность для его, Российской Федерации, которая будет только масштабироваться, рассуждает в нашем эфире политтехнолог Борис Тизенгаузен. Удары по нефтебазам, удары по НПЗ, стали абсолютной обыденностью для россиян, и, ну и для нас тоже, кстати. Вот сейчас уже не вызывает какого-то ажиотажа, что сгорели две нефтебазы. Единственное, там одну вообще не могут, не могут до сих пор потушить. Там прям очень серьезный пожар, сколько подогнали несколько пожарных поездов, но все равно потушить не могут. Война на территории России уже давно стала обыденностью. Сброс КАБа на свои дома стал обыденностью. Переселение из Белгородской области, из какой-то другой области приграничной стало обыденностью. То есть война, смотрите как получается, война была фактически вместе с российскими войсками под Киевом, а сейчас она двигается, двигается, двигается. Линия фронта, понятно, где, но война сдвинулась уже прям конкретно на территорию. Российской Федерации. Мало кто из россиян понимает, что дальнейшие шаги, вот сейчас будут опробованы, уже опробованы Хаймарсы по территории России, уже опробованы там другие западные вооружения. Дальше это будут Атакамсы, дальше уже это будут Storm Shadow F-16. И глубина, на которую война будет двигаться вглубь России, она будет только увеличиваться. А прикрывая тыл, что близкий, что глубокий, уже как бы и нечем. Выбиваем, уничтожаем, истощаем. Последние успехи ударов украинских сил по военным целям в Крыму и по аэродромам на территории Российской Федерации привели к уничтожению критически важных элементов российских зенитно-ракетных комплексов класса Земля-Воздух С-300 и С-400. Как говорится, в новом отчете британской разведки в течение июня 2024 года российские ВВС поддерживали давление на линию фронта, в Украине с помощью тактической авиации, тогда как беспилотники Камикадзе продолжали наносить удары по глубинным объектам инфраструктуры и военным целям, связанным с обороной. Однако, в период с 12 по 18 июня российская авиация дальнего действия переключила внимание своих ударов крылатыми ракетами на украинские военно-воздушные базы, что почти наверняка было вызвано разочарованием успехами украинских авиаударов, а также, вероятно, подчеркивает беспокойство России относительно будущего использования самолетов F-16. Россия может быстро заменить системы, которые Украине удалось уничтожить в Крыму и на другой российской территории, но дальнейшее истощение, вероятно, заставит Россию привлекать оборудование из других регионов, как она это делала раньше, если она хочет сохранить плотность покрытия своей системы ПВО. Россия может быть вынуждена смириться с уменьшением своих возможностей, подвергая свои силы в Крыму повышенному риску. Дальнейшие успешные украинские атаки на российские аэродромы, с которых проводятся ударные операции, такие как Моздок, Ахтубинск и недавно Морозовск, очень вероятно заставят Россию продолжать политику рассредоточения авиации дальше от линии фронта. Это почти наверняка приведет к увеличению усталости самолетов и экипажей поскольку увеличится время вылетов. Не исключено, что потеря истребителя-бомбардировщика СУ-34 в Северной Осетии на юге России 12 июня была связана именно с этим. Тревожненько в Крыму. Там на мысе Чауда прогремели взрывы. Вероятность детонировал боекомплект. В четверг 20 июня во время оккупированном Крыму на мысе Чауда прогремели взрывы, сообщает телеграм-канал «Крымский ветер». Подписчик сообщает о взрывах на мысе Чауда. Сейчас там поднимается дым, говорится в сообщении. Позже «Крымский ветер» написал, что дым после взрыва на мысе Чауда усилился. Местные жители рассказали, что в сторону пожара поехали машины скорой помощи. Судя по машинам скорой, там точно есть пострадавшие, говорится в сообщении. По данным телеграм-канала, на мысе Чауда взорвался бой комплект. Страна агресса Россия регулярно запускает по территории Украины ударные беспилотники типа шахет именно с мыса Чауда. И пока у Путина там горит, там взрывается, там уничтожается, диктатор ищет оружие и друзей. Не успели засохнуть светики фальшивой любви к Путину в Корее, как он уже перекочевал искать помощи дальше. Я искренне рад встретиться с выпускниками вузов нашей страны и вновь оказаться в кругу надежных друзей России. Новоиспеченный кремлевский публицист строками хвалебных от разразился и перед визитом в Ханой. В статье для издания ЦК Компартии Вьетнама Нянзан Путин заявил, что Москва признательна Вьетнаму за взвешенную позицию, как он говорит, по украинскому кризису. А во Вьетнаме самому видел единомышленников в деле формирования равной и неделимой евразийской безопасности. Зачем же Путин на самом деле поперся во Вьетнам? Не только потому, что там его не арестуют. Владимир Путин заинтересован в сохранении данных них военных связей между Россией и Вьетнамом. Война Путина в Украине оставила его изолированным от Запада, а потребность в оружии для этой войны подтолкнула его к сближению с Северной Кореей и ее лидером Ким Чен Ином. Оба лидера объединились вокруг общего исторического противника Соединенных Штатов и 19 июня возродили обязательства о взаимной обороне между своими странами времен холодной войны, подписав договор, сообщает Суи Леви, руководитель бюро The New York Times в бангкоке во вьетнаме напротив путин встретился с официальными лицами недавно установившими более тесные связи с вашингтоном но москва уже давно является главным источником оружия для ханоя и путин стремится удержать эту позицию это уже пятый визит диктатора во вьетнам для вьетнама визит путина станет возможностью укрепить связи с Россией и его важнейшим оборонным партнером. Несмотря на улучшение отношений с Соединенными Штатами, в прошлом году Вьетнам все еще искал тайные пути закупки российской военной техники вопреки американским санкциям. В 1950 году Советский Союз был одной из первых стран, дипломатически признавших бывшую Демократическую Республику Вьетнам или Северный Вьетнам. В течение десятилетий Москва стала крупнейшим донором Вьетнама, оказывая военную помощь, когда Ханой вел войны против Франции и США отмечает руководитель бюро The New York Times в Бангкоке. Нгуэн Тэ изучающий вьетнамские военные дела в университете Нового Южного Уэльса в Австралии, сообщает, что российское оборудование составляет от 60 до 70 процентов оборонного арсенала Вьетнама. Российские танки Т-90, являвшиеся последней известной крупной закупкой российского вооружения Вьетнамом в 2016 году, составляют основу бронетанковых сил Вьетнама, добавил он. Это означает, что Вьетнам и дальше будет зависеть от России в ближайшие годы. Последние месяцы Ханой обратился к таким странам, как Южная Корея, Япония и Чехия, как к альтернативным источникам оружия. Он также пытается создать собственную оборонную промышленность. США активно предлагают Вьетнаму больше оружия. И последние месяцы в страну приезжали высокопоставленные чиновники. Но аналитики говорят, что высшие эшелон вьетнамского военного руководства по-прежнему с подозрением неким относятся к Вашингтону. Россия имеет значительную долю в прибыльном нефтегазовом

Петро совместное предприятие российской компании Зарубежнефть и вьетнамской государственной компании Петро Вьетнам эксплуатирует крупнейшее нефтяное месторождение Вьетнама Бачхо. Доходы в вьетсов Петро приносят миллионы долларов как России, так и Вьетнаму. Зарубежнефть и Газпром еще одна российская государственная энергетическая компания также участвуют в проекте по добыче нефти во Вьетнаме. Много хочет Путин там, но особо ничего не получит. Цели и векторы внешней политики Вьетнама все же разительно отличаются от политики той же Северной Кореи и Китая, рассуждает в нашем эфире эксперт-международник Артур Харитонов. Визит Путина во Вьетнам отличается от китайского турне, потому что там он искал союзников, с которыми может объединиться в новый союз. Вьетнам – это страна, которая ищет баланс. Есть тенденции, говорящие об их сближении с США, особенно в военном плане. Они уже подписали многие контракты на производство оружия. Вьетнам понимает, что Китай представляет угрозу безопасности. Они помнят, как китайцы вторгались в их страну. А сейчас они создают стычки на границе, пытаются захватить принадлежащие Вьетнаму острова. Поэтому этим визитом Путин будет пытаться урегулировать все проблемы. Тем самым он напоминает визит Сии в декабре прошлого года. Он тогда многое хотел, но ничего не получил. Этот визит будет таким же. Знаете, нет, Путин получит еще как. Очередной гол в свои же ворота. Шаг к разблокированию летального оружия. Историческое решение, возможно, ожидает нас. Южная Корея пересмотрит ограничения на военную помощь Украине после сделки Путина с КНДР. Южная Корея приняла решение пересмотреть вопрос поставок оружия в Украину из-за заключенного между Россией и Северной Кореей соглашения, сообщает Йонхаб со ссылкой на представителя администрации президента Юн Сок Йоля. До сих пор Южная Корея, напомню, напрямую не предоставляла Украине летальное оружие, несмотря на то, что входит в десятку крупнейших экспортеров оружия в мире. Однако теперь администрация президента Южной Кореи осудила соглашение, подписанное между Россией и КНДР, которое предусматривает взаимную оборонительную помощь в случае войны. Комментарии чиновника появились буквально через несколько часов после того, как государственные СМИ Северной Кореи обнародовали детали сделки, достигнутой между лидером Ким чинынам и российским диктаторам Путиным во время их саммита в среду в Пхеньяне. Северокорейские СМИ писали, что соглашение обязывает обе страны использовать все имеющиеся средства для оказания немедленной военной помощи в случае войны. Чиновник заявил, что Южная Корея не будет раскрывать детали относительно типа оружия, которые может передать Украине. Конкретные меры будут обнародованы позже, и будет интересно посмотреть, как на это ответит Россия, а не раскрывать наши планы заранее, сказал чиновник журналистам словам Чанга, Южная Корея также ведет дополнительные санкции против четырех кораблей, пяти организаций и восьми человек, причастных к передаче оружия и нефти между Россией и Северной Кореей. Сейчас, после войны с Украиной, в Россию экспортному контролю Сеула подлежат 1159 позиций, а Южная Корея добавит 243 новые позиции, в результате чего общее количество товаров под санкциями составит 1402. Советник по национальной безопасности Южной Кореи Чанг Ходжин также выразил сожаление по поводу всеобъемлющего стратегического договора между Россией и КНДР и заявил, что его страна ведет дополнительные санкции против четырех кораблей, пяти организаций и восьми человек, причастных к транспортировке оружия и нефти между Россией и Северной Кореей. На самом деле Путина погнала в столь дальнюю унизительную дорогу. Нужда. А вот догонит наказание за попытки масштабировать авторитарные альянсы. Рассуждает в эксклюзивном интервью для нашего телеканала журналист и ведущий программ Ходорковский лайф Сергей Асланян. Нужда позвала его в дорогу. По доброй воле он бы, конечно, туда не приехал, но обстоятельства складываются не в его пользу. У Северной Кореи по этому поводу праздник-то абсолютно искренний. Вот они его вот сейчас встречают в такой гипертрофированной мота и обожания, именно потому, что они наконец-то дождались. Армия остается. Конечно, у них танки недоразвитые, у них автоматы Калашникова, как до сих пор у них СКС на вооружении стоят с воззарядной карабины Симонова. Но, тем не менее, это так или иначе армия, это так или иначе боеприпасы, это так или иначе ответ на все санкции. И вот сейчас, когда поначалу только по проводам по телефону один договаривался с другим, но ну и мы помним, эти два бронепоезда, встретившихся на космодроме, uh -huh. как раз было о чем поговорить. И потом ведь не случайно Путин подарил Аурус, потому что на поддержанном Майбахе катался лидер корейской нации, солнце нации, папа-маршал, любимый руководитель. А вот на тебе новенький Аурус с барского плеча, потому что военные поставки в Украину. И вот сейчас искренность этого праздника корейского совершенно невозможно недооценить, потому что теперь... Все, вернулись к брежневским временам. Наконец-то теперь уже Советский Союз возродился в полный рост, и он начинает по праву кормить Северную Корею, как это было все времена становятся сплоченными как никогда. Соглашение о всеобъемлющем стратегическом партнерстве РФ с КНДР демонстрирует нарастающую согласованность между авторитарными режимами и подчеркивает важность единства демократии. Такое мнение высказал генеральный секретарь НАТО Йенс Столтенберг, передает Reuters. Путин подписал договор с северокорейским лидером Ким Чен Ином, предусматривающий взаимные обязательства в сфере обороны, что серьезно меняет политику Кремля по Пхеньяну. Столтенберг заявил, что Северная Корея предоставила РФ огромное количество боеприпасов, тогда как Китай и Иран существенно помогают российскому ВПК для войны против Украины. Мы должны осознать, что авторитарные государства все больше объединяются. Они поддерживают друг друга так, как мы никогда раньше не видели, сказал Столтенберг. В то время, пока они все больше объединяются, такие авторитарные режимы, как Северная Корея, Китай, Иран и Россия, еще важнее, чтобы мы были едины, как страны, которые верят в свободу и демократию, убежден генсек НАТО. Углубление контактов между РФ и другими азиатскими странами означает, что для НАТО становится все более важным сотрудничество с союзниками в Азиатско-Тихоокеанском регионе. И вот оно, мировой лед, промедление и сомнений с каждым днем тает на глазах. Будут поставлять ППО, пока не закроют все небо. США остановят выполнение заказов любых стран на изготовление зенитно-ракетных комплексов «Патриот» и будут делать их только для Украины, пока у нас не будет достаточно средств ПВО, чтобы защитить себя полностью от российских обстрелов. Об этом Вашингтон планирует объявить вскоре. Рассказали Financial Times три человека, знакомых с ситуацией. По словам двух из них, это решение официально оформит обещание Джо Байдена, которое тот дал на прошлой неделе во время саммита G7 и позволит Украине получить технику, необходимую для защиты городов и объектов инфраструктуры. Президент США заявил в Италии, что пять стран согласились отправить Патриот Украине, а тем, что ждут их поставок от США, придется подождать. Все, что у нас есть, отправится в Украину, пока не будут удовлетворены ее нужды, сказал Байден, добавив, что мы получим вооружение относительно быстро. Заказы на производство комплексов Патриот в США есть у Польши, Румынии и Германии, отмечает Financial Times. Кроме того, Испания хочет получить пусковые установки, а коалиция стран НАТО в январе разместила заказ на тысячу ракет. Руководители Украины неоднократно просили западные страны помочь с дополнительными системами ПВО, поскольку именно их нехватка сделала уязвимыми и позиции на передовой, и пути снабжения в и, как видим, гражданские объекты. Так, Украина в последние месяцы лишилась половины мощностей в электрогенерации, а именно 9 гигаватт, говорил недавно Владимир Зеленский. По его словам, пиковое потребление прошлой зимой составляло 18. Германия пыталась уговорить другие страны также предоставить Украине системы Патриот. Но на призывы частично откликнулись лишние дерланды, предложившие собрать систему из компонентов, предоставленных разными странами. Испания также пообещавшая ракеты. Кроме того, европейский аналог Патриот сам Ти выделила Италия. Сама Германия лесной пообещала поставить еще один свой комплекс Патриот. А на прошлой неделе передачу системы одобрил Байден в дополнение к минимуму четырем, которые Берлин и Вашингтон предоставили ранее. Румыния с нами. Румыния предоставит Украине систему противовоздушной обороны Патриот. Об этом говорится в официальном заявлении на сайте президента страны Клауса Йоханнеса. В ней отмечается, что Министерство обороны страны предоставило Высшему совету обороны детальный анализ оперативного состояния четырех систем Патриот, прогресса программы оснащения другими тремя системами, их оперативного значения на национальном уровне и на уровне союзников, а также влияние возможной передачи одной из систем Украине. Учитывая значительное ухудшение ситуации с безопасностью в Украине из-за постоянных и массированных нападений России на гражданское население и гражданскую инфраструктуру, в частности, энергетическую и региональные последствия этой ситуации, в том числе для безопасности Румынии, в тесной координации с членами Альянса члены Совета решили передать Украине одну систему Патриот, говорится в заявлении. Именно дефицит, стресс ПВО у нас и модернизация старых советских бомб позволили российским ВВС начать массированные бомбардировки военных позиций мирных городов. Еще и вновь с использованием Беларуси. Чтобы забрасывать нас планирующими бомбами вдоль украинских границ, были построены полевые аэродромы, из-за чего разрушение прифронтовых городов в 2024 году достигло беспрецедентных масштабов, анализирует агентство Associated Press. Проанализировали они кадры с беспилотников, спутниковые снимки, украинские документы и российские фотографии. В этом году Россия более 50 раз атаковала только лишь Харьков планирующими бомбами, рассказал Associated Пресс Спартак Борисенко из областной прокуратуры. Ее следователи выявили не менее восьми российских авиабаз в сотни километров от украинской границы. Еще одна с лета 2023 строится под Белгородом. Фотография, сделанная в середине июня, свидетельствует, что работы там еще не закончены. Убежище для российских самолетов также предоставляет Беларусь. Ай-яй-яй, рассказал Associated пресс представитель украинской разведки. На карте, составленной украинским сайтом Deep State, который анализирует ситуацию на фронте, отмечены 10 аэродромов Беларуси, включая 5 вблизи украинской границы. В общей сложности, по подсчетам Deep State, российский ВВС используют 51 авиабазу в пределах 600 километров от контролируемых Украиной территорий включая три в временно оккупированных восточных регионах страны, шесть во временно оккупированном Крыму и 32 в России. Планирующие бомбы Россия получила за счет переделки советских фугасных авиабомб ФАП, снабженных взрывчаткой весом от полутонны до трех тонн. Им добавляют раскрывающиеся крылья и спутниковую навигационную систему. Самолеты могут запускать их, находясь за 60-70 километров от цели. На месте взрыва, который может уничтожить целое здание, остается воронка до 6 метров глубиной и 20 метров в диаметре. Как говорил министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба, они очень просты по своей сути. Их нельзя подавить средствами радиоэлектронной борьбы, от них нельзя спрятаться. Единственный способ – это сбить бомбардировщик, несущий такую бомбу. Активизация бомбардировок позволила значительно ускорить темпы уничтожения, стирания наших городов. Чтобы захватить Бахмун, где впервые были применены планирующие бомбы, России потребовался год. Но на Авдеевку ушло несколько месяцев на почти полное разрушение Вовчанской и часового яра лишь несколько недель свидетельствует собранный осушитель пресс фотографии. Первые прибывшие уже этим летом в Украину в 16 будут защищать Харьков от российских ударов, сообщает Загардиан. Издание цитирует командующего военно-воздушными силами Нидерландов генерала Арнуда Столмана, который ожидает, что этим летом первые истребители F-16 поднимутся в небо над Украиной. Приблизительно этим летом все и выстраивается, сказал он. Как отмечает Загардиан, в Нидерландах началась программа обучения украинских инструкторов по техническому обслуживанию самолетов. Генерал отметил, что важно научить не только пилотов, но и инженеров, которые будут в дальнейшем обслуживаться. Служивать самолеты. Эксперты считают, что украинские военные смогут использовать а 16 против российских самолетов, выпускающих управляемые авиабомбы с расстояния от 50 до 70 километров. В последние недели Россия широко использовала кабы против города Харьков, запуская бомбы с самолетов, которые остаются в российском воздушном пространстве. Многочисленные украинские источники сообщали, что F-16 будут защищать второй город Украины от этого оружия, говорится в материале The Guardian. Нам, нам, напоминаю, что Нидерланды и Дания разрешили также Украине использовать использовать свои F-16 против российских самолетов, даже если они находятся в воздушном пространстве Российской Федерации. Ты в кубок яду льешь, а справедливость подносит этот яд к твоим губам. Вильям Шекспир. Ирина Узлова, наша программа «20 минут». Друзья, спасибо, что были вместе с нами. Приходите к нам завтра. Буду ждать вас на этом же месте. Увидимся и победим.